прекрасный летний день, бросая по долине тень, листы на дереве зефирами шептали, хвалились густотой, зеленостью своей. И вот, как о себе зефиром толковали, не правда ли, что мы краса долины всей, что нами дерево так пышно и кудряво, раскидисто и величаво, чтоб было бы в нем без нас, но право, хвалить себя мы можем без греха, не мыль от зноя пастуха и странника в тени прохладное укрываем, не мыль красивостью своей плясать сюда пастушек привлекаем, у нас же раннюю и позднюю зарей насвистывает соловей. Да, вы, зефиры, сами почти не расстаетесь с нами. Примолвить можно бы спасибо тут и нам. Им голос отвечал из-под земли смиренно. Кто смеет говорить столь нагло и надменно? Вы кто такие там, что дерзко так считаться с нами стали? Листы по дереву шумя залепетали. Мы те, им снизу отвечали, которые здесь, роясь в темноте, питаем вас. Ужель не узнаете, мы корни дерева, на коем вы цветете, красуетесь в добрый час. Да только помните ту разницу меж нас, что с новою весной лист новый народится, а если корень иссушится, не станет дерева ни вас.